Всем доброе утро. Смотрите, какое у нас небо необычное. У нас показывает всего лишь 12 градусов. Мы собрались, как всегда, на океан. У нас сегодня день благодарения. Мы решили прогуляемся, хотя там так показывает 16-17 градусов. И я не знаю, будет ли открыта наша кофейня, поэтому я взяла термосок с кофе и взяли свои вот такие стаканчики. Сейчас я упакую туда. Вот, чтобы если вдруг там кофейня закрыта, у нас все с собой. Все, вода тоже у нас здесь, как всегда, стоит. Куртки на всякий случай потеплее. Я вот положила там и Николь, себе безрукавку такую. Мама тоже что-то потеплее оденет. Вот, Никольке компот подогрела, там поставила теплый, чтобы был на всякий случай, если там будет уж действительно прохладно. Что там как-то так рисует. Один час облачно, другой час вроде дождик, и непонятно, то ли будет, не будет. Но в тот раз тоже обещали дождь, но его не было, поэтому надеюсь, что, может быть, нам повезет и нас не замочит. Себе музыку по ходу будем слушать. Так, все, руки все заняты. Теперь ноги одеваем. Ты уже? Ты дверь не открывай, то там Бастер пытался следом выскочить. Он уже такой шустрый, что его не удержать. Сейчас реклама везде идет этой Черной пятницы. Угу. Предлагают Nissan купить подешевле. Машины. Ну, везде сейчас на дилерствах где-то, видно, какие-то скидки есть. А, как раз приедем. Да, будем тогда смотреть нового коня. В конце месяца и в конце года всегда больше скидки, чем в начале. Я покупала в марте нашу, и то я достаточно удобно покупала. Но если бы дождалась до конца года, то цены бы резко подскочили. Но мы все равно так, если в августе пока переедем, пока немножко разберемся, то вот как раз к ноябрю можно что-то присматривать. Так, нам направо. Сегодня заправляться не будем. У меня еще там полбака есть. Потому что дежурство меньше на этой неделе ездила. Мы в воскресенье с тобой не ездили на прогулку, поэтому... Так, ну что, у нас тут солнечно. Мы кофту решили не одевать, эту теплую. Так вот, видите, кто-то в шортах, но кто-то в куртках идет. А? Припекает спину, да. Обещали всего лишь 16 градусов. И периодически дождь обещали. Опять наврали. Поэтому я им не поверила. А ты думаешь, они сюда? Может быть. Свой кофе мы допьем дома, а здесь возьмем. Тут смотрите, какие перистые облака. Красиво. Занимается там наверху. Тягает на свежем воздухе. Там уже украсили вон с подарками под этот Рождество, чтобы можно было фотографироваться на скамеечке. Ты там глаза закрыл? Кто там такой глаза закрыл? Нет, цинамон наш не забыла. Корейцу нашу заказала. Там этих серфингистов. Все побережье усеяно ими. И гуляющего народа хватает тоже. Компот Николькин еще такой тепленький, даже я подогревала специально, думала, может тут прохладно будет, и что думаю, 16 градусов все-таки, а нет, ну может быть 17-18 есть все равно. Хорошо, солнечно и нет дождя. Мы сейчас идем, я говорю, слушай, столько людей на набережной, прямо толпами. А до этого мы ехали, мама говорит, наверное, людей мало будет. Все сегодня индюшку готовят, все это. Я говорю, не знаю, посмотрим. Оказывается, никто ничего не готовит. Все здесь на набережной. Да. В ресторане. Ага, не знаю. Ну, может, кто-то и готовит, кто-то йогой занимается.
Отсюда ползет что-то, с океана именно на берег надвигается, но я надеюсь, что оно не доползет. Я уже кофту свою сняла, туда вниз положила, потому что как-то вот в спину немножко жарковато. Может, после кофе, наверное, согрелись, и уже хочется так посвежее, чтобы было. Ну, так кто в чем. Кто-то курточки, кто-то баечки. Ой, мамочка, вообще что-то она сейчас еще в какую-то позу встанет. Возможно, знаешь, как приезжают в гости кому-то, кто-то родные, кто-то еще что-то, и все решили сюда с семьями выбраться. Мы тоже, я вчера купила, в магазин заехала, индюшачью грудку, небольшой такой кусочек, и мы сегодня, наверное, запечем, может, с яблочком, может, с сладким картофелем, не знаю, посмотрим. И если не лень будет, может, сделаю этот кето-яблочный, шарлотку яблочную. Ну да, я имею в виду не сразу. Сейчас мы приедем, что-то сделаем покушать. А салат возьмем, сделаем. Как мы хотели, такой с яблоками, сельдереем, грецкий орех. Наверное, вместо курицы тоже туда грудку. То есть у нас будет и салат будет у нас с индюшачьей грудкой, и грудка будет с яблоками, овощами. Ну, да, салат потом, если что, останется на вечер. Мы любим такое вот простенькое что-то. Тем более, что нас двое, мы так много все равно не съедаем. 2 куска, наверное, отрежу запечь нам, а часть отварю на салат. Вон, видите, как вся семья тут. Так, подожди. Все. Съемки. Он Николька периодически компот пьет и палец обсасывает. Да? Чуть-чуть вчера ее подровняла, немножко подстригла, потому что уже заросли волосы, там чуть-чуть с боков укоротила. Так. Да, хороший теплый день. Все бегут, все бегут. Сегодня прям какой-то день прямо и туда, и сюда бегут. В одну сторону, и в другую сторону. И помоложе, и постарче. Это, наверное, перед Днем Благодарения пытаются несколько калорий сжечь. Потом вечером можно было индюшки отъесться. У них, в принципе, обед-то считается уже там на 5-6 вечера, они обычно приглашают. У нас, кстати, на работе 1 декабря будет к Рождеству в ресторане отмечание. Следующая, получается, пятница, что ли? Какая-то такая пивнуха там. Ну, я не знаю, пивнуха, не пивнуха, она такая брюри, там что-то еще. Я сначала посмотрела, а у них там только все спиртное. Я говорю, вы что, думаю, так собираетесь там только напиваться? Но они, оказывается, заказывают туда кейтеринг, обед, а люди уже, кто захотят, могут там брать что-то из спиртного, да, вина какие-то или пиво там, или что. Ну, это больше такое, знаете, как, то есть там не то, чтобы ни бал, ни карнавал. Есть еще от командования проводится обычно бал новогодний, когда уже в вечерних платьях заказывается какое-то дорогое место, там и все. И там, в принципе, практически несколько собираются этих, как его, отделений или госпиталей и так далее. И там продумано все больше. А здесь больше такое будет наш отдел, обстерия, будет родовое отделение, несколько отделов, которые совместно. А, и вот это неонатальное отделение с нами тоже. С 6 до 9 там. Но я надеюсь, сильно там не буду долго. Пару часиков и поеду, ну, вроде как надо. Не знаю, там сильно не выдеваются. Народ приходит туда в джинсах и майках в основном. Или в каких-то, ну, сверху рубашки какие-то одевают. Вот. Ну, на этот день я не думаю, что они прямо все под нас зарезервируют. Что-то такое сверху, какую-то кофточку, потому что это уже будет прохладно. Что-то такое надо будет. Не знаю, я, честно говоря, даже еще не думала, в чем я пойду. Надо, кстати, подумать. Не в джинсах, конечно, что-то такое одеть надо, такое, какие-то брючки. Ну, вот у нас в тот раз мы ходили в ресторан от нас. Очень многие были в обычных такие вот, как джинсовые брюки такие. Кофточка, так, что-то такое. То есть никто не выдевается здесь. Никаких нарядных. Кто-то в обычном свитерочке приходит. То есть здесь все очень просто в этом плане. Это не тот ресторан. Ну, аккуратно, да. Да, сейчас праздничные дни начинаются. Начнем к Рождеству уже украшать, к Новому году. Елочку достанем с гаража. Я думаю, что вот, может быть, верх нашего дома совсем там не украшать гирляндами. Вот этот, который пик я самая украшала, а украсить по низу вот только вот этими гирляндами. Не хочется наверх туда со стремянкой лазить большой этой. Да, и не надо.
Честно говоря, сейчас уже хочется больше упаковывать, чем распаковывать. Но все равно на Новый год, конечно же, хочется елку в доме нарядить, каминчик нарядить. Да, что-то так, чтобы сильно много не доставать с коробок, а потом опять назад упаковывать. А потом их сразу будешь снимать и упаковывать. Ну да. Уже так, чтобы потом можно было сразу грузить куда-то эти коробки. Заодно пересмотрю, где-то, может быть, докупить пару таких ящиков получше, которые уже складывать туда все. Там что у меня, какие-то лампочки. Там одна гирлянда была, по-моему, у нее свет не включался в одной части. Помнишь, в том году? Я не помню, то ли там лампочка перегорела, то ли там что-то надо будет посмотреть. Нет, так я протестирую, я ее подключу к сети и посмотрю, что там не горит. Может, там просто надо заменить что-то? Или где-то, может быть, вода попала от дождей, где-то что-то перемкнуло, не знаю. У нас этих игрушек будет полмашины. Полмашины это хорошо, но мы берем, ничего, там будет дом большой, у нас будем украшать. Ничего нет. Ну так сейчас пока нету, зато будет. Когда будет, тогда будем украшать. Слушай, ну точно, прям парк челюскинцев, мамулечка. Все идут и идут. Мы думали, мы тут одни будем в гордом одиночестве, а нет. Вон, видите, и старые, малые, и лохматые. Все. Надо было Бастера. Обозвал, да. Вон и дети купаться пошли, мамулечка. Так что, опа. Мы не посмотрели сегодня, вода какая. Вот, и там по набережной. Ну, тут, видите, так тихий. Вот в тот раз тоже так был тихий океан. И народ просто сидел и ждал, когда там волны. А потом они раз, ниоткуда не возьмись. И вот там вот очень много людей возле того пирса обычно. Эти серфингисты сидят на досках. Такой штиль. Вон кто на досках с этими, со своими палками, ой, с веслами, тем хорошо. Они гребут. О, волна пошла. Последний Новый год в Калифорнии. Ты прям по-мещански компотик пьешь. Пальчик, мизинчик так отодвинула, типа. Я смакую. Это же чудо. Нет, там еще нормально. Компота больше половины бутылки. Угу. Видите, видно, что к людям семьи приехали, все возле океана здесь фотографируются. Вся семья. И дедушки, и бабушки там, смотрю. Вот и здесь целая группка тоже. Надо будет Саньке позвонить, наверное. Ну, если получится у тебя. Мы придем, можем поставить быстренько все там готовится. Да, и позвоним. Смотрю, тут все семьями собираются. С братом свяжемся по скайпу, поболтаем. Если они дома. А сегодня, по идее, дома должен быть. Сегодня же будний день. Да. До Венеции дошли. Венец. И мы уже почти дошли до Пасифик пляжа. Вон крыша синяя. Впереди. Давай разворачиваться. Разворачиваемся. 1,5 мили отходили. Сейчас, Николька, будем раздеваться. Да нет, сейчас я еще пока, пусть она согреется. Так, чтобы тут не упала. Угу. Козырек. Все. Ну, вот здесь, кстати, ветерочек, да, нормально. Здесь так и на солнце, там почему-то жарче было, чем здесь. Здесь чуть дальше от домов, здесь как-то проветривается, например, Николька. Да, тебя тоже проветривает? Скажи. Кто-то на гольфовой машинке. Конец ноября, да. Сегодня какой у нас? 23 ноября. В Америке обычно последний четверг месяца, последний четверг ноября, День Благодарения. Завтра, что я хотела сказать, да, у нас завтра не то чтобы выходной на работе, он считается минимальный, минимум manning day, то есть имеется в виду, что минимальное количество штата должно присутствовать на работе. Да, но обычно это за счет тех, военным всем дают обычно выходной.
А те, кто по контракту или гражданские работают, то они на усмотрение. Они могут взять отпускной день, чтобы у них было 4 подряд выходных, а могут остаться работать. Пациентов в этот день не назначается никаких. Просто в основном все какие-то административные функции выполняют. Там где-то что-то надо, какие-то подготовить электронные эти медицинские карточки. Нет, но я не выхожу, я поговорила с девочкой в моем отделе. Она говорит, я не беру отпуск, так что не волнуйся, у них там несколько пациентов в моем отделе в прошлом назначено. Она говорит, у нас там есть народ, так что тебе не надо выходить, потому что я так не знала, придется выйти, не выйти. На работе старалась вчера в среду все свои дела максимально сделать. Там за январь вывесила уже расписание для врачей и акушерок, чтобы можно было уже на январь назначать аппоинтменты, кому нужно. Всякие там административные вопросы решила, какие надо, потому что на следующей неделе у нас там будет и тренинг, надо было аудиторию заказать, и совещание. Сейчас, короче, должность начальника предполагает постоянные совещания какие-то. У меня сейчас режим из-за этого такой, не поймешь какой. То есть уже не получается стабильного такого интервального голодания, как раньше. Я приходила и в 9 часов что-то на работе перекусывала. А сейчас... бери. Ну да, с командующим. Сэр, я тут перекушу у вас бутербродиком, да? Я внимательно слушаю, но я чуть-чуть почавкаю. Иногда приходится дома в 6 утра поесть, потому что понимаю, что у меня не получится в 7 совещания, потом в 8 совещания, потом еще что-то, и как бы нарушен режим. То есть бывает так, что 3 дня из 5 получается, что мне дома приходится что-то поесть, но обычно стараюсь такое легенькое, что это йогурт какой-то с кофе, кусок сыра там или яичницу с одного яйца себе делаю, что-нибудь такое, чтобы я знала, что до там 12, до часу, до 2 у меня будет возможность как бы перекантоваться, потому что несколько дней было на работе, когда у меня первый раз я могла поесть только в 2 часа дня, из-за того, что у меня не хватает медсестер в этом триажном отделении, и приходилось там во вторник я вообще одна была, из-за начальства, из-за медсестру, из-за всех, да, и все присылают письма там, и врачи там что-то у них надо в расписании подправить, или там кто-то там вопросы административного характера, где-то там что-то не работает, надо отправить этот, как его, запрос, чтобы отремонтировали сканер или еще что-то. Вот, кто-то приходит, вопросы по строительству, у нас там сейчас модернизация в отделе происходит, и приходят эти подрядчики, некоторые надо вопросы решать. В общем, короче, сейчас я даже не предполагала, что придется такие вопросы решать, начиная от ремонта в туалета и замены лампочек, и заканчивая наймом нового... Ну, хорошо, что мне не приходится еще и те строительные работы выполнять, да. Они там что-то усиливают для землетрясений, модернизируют вот эту нашу секцию административных офисов, где... Потому что я сейчас... А там у них все загорожено, там не пройдешь туда. Вот, потому что сейчас я в временном офисе кантуюсь, там, где вот раньше медсестра была, которая сейчас в моем отделе. Вот, и поэтому приходится и по найму, по контрактам тоже вот набирать новых, так скажем, и медсестер, и младший медицинский персонал, потому что у нас не хватает. На прошлом совещании там командующая говорит, вот, мой план до 200 родов в месяц. Мы так с моей главой департамента переглянулись. И я понимаю, что с тем штатом, который у нас сейчас, мы еще не скоро сможем добиться этого числа. Ну и мы так поговорили, объяснили, конечно, потому что сложно нанять медсестер, бюджет какой-то определенный, и сейчас гражданские медсестры могут получать здесь значительно выше зарплаты, у них зарплаты там можно и больше 100 тысяч в год, и, ну, даже больше, там где-то кто-то 120 и так далее. То есть для военных у нас получается за счет выслуги, за счет всех надбавок, ну, я имею в виду офицерский состав, то мы как бы переплевываем это с учетом того, что у нас страховка бесплатная и все. А для гражданских они же и налоги побольше платят, чем мы. Вот, и
так скажем, военная структура им платит меньше, чем они могут получать на гражданке. Поэтому не так легко найти медсестер, которые бы хотели работать. Единственное, что у нас нагрузка полегче в том плане, у нас все-таки более здоровое население. То есть у нас сейчас в основном госпиталь открыт только для военнослужащих в первую очередь. Но там, где семья нет, там, где гинекология, онкология, юрогинекология, то там принимают еще и гражданских. Но я рассматриваю все эти направления и смотрю, кого принять и оставить. Если кому-то требуется операция, какие-то массы, фиброиды там, или еще что-то надо удалять, и это операционное, чтобы этих пациентов оставлять, чтобы наши врачи-резиденты имели больше такой хирургической практики. А если это что-то такое легкое, смотрю, если она не военнослужащая, то я тогда ее направляю в гражданские госпитали, а не у нас, потому что, чтобы мы могли в первую очередь обслужить военнослужащих, а уже остаются, если места, тогда можем. Народы мы только сейчас военнослужащих принимаем. То есть все гражданские, они сейчас все отправляются в отделение и в госпитали, которые, с нами работают, которые просто гражданские, потому что у нас нет возможности. Вот, и поэтому все время направления эти рассматриваю и распределяю там, что, чего и как. В общем, вопросов приходится очень много решать. И каждый день что-то новое узнаешь. Постоянно дергает то это, то то. Каждые 3 минуты кто-то приходит в офис. То очень сложно сконцентрироваться. Но я себе уже план на понедельник написала. У меня там уже 7-8 основных задач, которые надо в понедельник решать будет. Приходится сразу продумать и на следующий день план работы, потому что иначе голова приходишь и как в тумане. Потому что, кажется, дел полно и не знаешь, за что хвататься. Иногда добавляется стресса из-за того, что вот такой график. Иногда надо что-то быстро. Я еще разбираюсь, потому что еще 3 клиники рядом с нами, которые под нашим руководством. Туда еще мы направляем и врачей, и акушерок. Голова идет кругом. Потихонечку в этом разбираюсь. Понимаю, что все сразу не охватишь. Но моя это бизнес-администратор, она говорит, ты знаешь, за те за месяц, что ты здесь, говорит, или сколько, ты делаешь больше, чем я за эти 5 месяцев освоилась здесь, говорит. Вот. У нее другие немножко функции. Она тоже разбирается в своих вопросах. Иногда приходится еще со своей старой начальницей связываться. Она говорит, если есть вопросы какие-то, звони, пиши, сообщения сбрасывай. Если я тебе перезвоню, мы все оговорим, если у тебя какие-то вопросы. Потому что у нас так получилось, что вроде как меня все ждали на это назначение, ждали. Но интервью у нас было, там где-то 9 кандидатов подали заявки на это место дивизионного офицера. И они там рассматривали все эти заявки. Процесс слегка затянулся, и у нас как толком не было такого вот передачи дел, так скажем. А потом ей уже надо было там приступать, потому что там клиника огромная, тоже очень много там вопросов, и там, в принципе, вся клиника под ней, не только одно отделение, а там все, и лаборатория, и аптека, и основная практика. Вот. Так что ей тоже там приходится внедряться в эти все дела. Поэтому я так стараюсь ее сильно не дергать, но уж когда совсем тупик там, то я, конечно, и сообщение сбрасываю, говорю, когда есть возможность, перезвони мне, я хотела уточнить там. И она перезванивает, старается мне сразу. Так что ничего, внедряемся. С одной стороны, интересно, вроде бы, когда вот день такой насыщенный, очень много что-то нового, много узнаешь. И если особенно что-то получается, когда вопросы решаются, то чувствуешь себя хорошо. Что вроде как и устал, и напрягся, но с другой стороны дело хорошо выполнил. Вот. Но бывают такие дни, когда слишком много каких-то задач, и ты не можешь понять, с чего тебе начать, потому что ты никогда в этом не крутился, особенно вот с этими контрактными компаниями, которые нанимают, у них свои условия, контракт. Приходится разбираться во всей этой пирамиде. Решила сильно рано не выезжать из дома, боялась, что будет здесь слишком прохладно. Думаю, если 16 градусов, думаю, если мы где-то к 9 приедем, то будет нормально. Вот. Оказалось, что, как всегда, очень даже все комфортно и хорошо. Да, Николь. Эй, ты заяц не проливаешь? А? Давай уберем, она уже его положила. Мы вернулись, и я сейчас быстренько начну нам обед сооружать, вернее ланч. Здесь порезала просто сладкий картофель.
Вот эта грудка индюшачья, то, что я купила в магазине, сейчас я ее открою, посмотрю, как ее лучше порезать. И немножечко ее просто специями, тем-сем, и все. Запечем, наверное, по одному кусочку. Мы, скорее всего, больше не съедим, и, кроме того, не любим, когда остается. То есть потом как-то не доедается у нас это. Хочется что-то другого, свеженького. Посмотрим. Короче, я посмотрю, какие куски. И один кусочек я отварю на салат вот этот с яблоком. Тут, оказывается, к ней еще и грейви шло. Это типа подлива такая сверху поливать. Но мы навряд ли будем использовать, потому что она концентрирована. Тут, скорее всего, крахмал есть, что-то такое. Поэтому я не знаю. Тут, кстати, не написано, что именно сюда напихали. Но мы обычно вот это не используем, потому что тут, скорее всего, крахмал или мука, что-то такое есть. Вот этот кусочек я, наверное, на салат. От этого кусочка отрежу, наверное, 2 таких, как стейка. Вот, и мы их запечем. А часть оставлю тогда, вот я сейчас принесла такой zip-пакет, остатки сложу в морозилку где-то, или суп будем варить какой-то у нас, это пойдет. Бастер, эксперимент. Едят ли коты местные? Бастер, иди сюда. Кс-кс. Едят и русские коты. Бастер, русские едят все, а вот американцы привереды. На, иди сюда. И что это было? Скажи, Бастер. Ну не трогай, не трогай. Он смотрит, а ты не вкусно, вкусно. Ну не привык такой сивикать. Бастер, это чистое мясо. Ты что? Да еще диетическое. Индюшка. Скажи, нет, я такое не ем. Вот вам и американский кот. Да. Так, ну, а решила замариновать или не замариновать очень просто. 2 ложки греческого йогурта, горчица и у меня специи для курицы. Вот, ну, для индюшки. Все, так что сейчас я вот здесь вот все перемешаю. Я 3 кусочка сделала, они такие относительно небольшие. Я думаю, что мы по кусочку съедим, один на всякий случай, если уж сильно захочется. И отправляем все в духовочку. У нас уже нагрелась духовка, так что убираю. Опа. Это отварю кусочек на салат один, решила вот этот взять. Я думаю, что хватит нам этого. Никольке тут кашу параллельно готовим. Вон. Все параллельно у нас. На салатик сейчас нарезаю стебель сельдерея. Так, чтобы достаточно меленько было. Наверное, жменьку грецких орехов. Ну, тут так просто, чтобы их чуть-чуть поменьше. Можно просто вот так подавить. А то, что не подавилось, то порезать. Нам этот салат нравится. Он такой освежающий. Можно хоть с индюшкой, хоть с курицей его делать, хоть с чем. Ну, так примерно, чтобы они попадались не сильно крупными кусочками, но вот такими вот. Вот, ну и надо дождаться теперь, сейчас 2 зеленых яблока туда пойдет у меня. Помыла зеленое яблоко, пока его не буду резать, не хочу, чтобы оно окислялось. Шкурку очищаю и потом кубиками его режу. Нужно дождаться, когда у меня индюшачья грудка отварится. Пока там еще варится грудка, я немножко зелени, укроп и петрушку сюда же в салат в этот порежу. Так, 30 минут просигналили, но вижу, сладкий картофель еще необходимо. Кстати, вот грудка индюшачья, так она более-менее. Может быть, так переверну даже ее чуть-чуть. Индюшка отварилась, я ее просто вот такими небольшими кубиками нарезаю для салата. Она еще горячая, я ее оставлю немножко здесь, вот, чтобы она остыла. Много не варили, потому что мы просто столько не съедим. А сильно много не хочется, чтобы потом не надо было несколько дней доедать. Чуть-чуть подостынет, потом я ее брошу в салат и уже тогда могу сделать, почистить яблоко. Подошло время яблока, я его просто очистила. И что я делаю обычно? Я просто режу сначала вот на такие долечки, а потом, как обычно, тоже режу кубиками. Я сейчас посмотрю, если яблока будет мало, я второе почищу, так сделаю.
Вот у меня получилась такая тарелка. Наверное, я добавлю еще одно яблочко. Нравится, когда сочетание мяса с такой вот немножко кислиночкой. Потому что яблоко зеленое кисловатое. Второе яблоко тоже почистили. Перевалила я салат в другую тару. Хочу здесь перемешать. Почему? Потому что он тогда, не будет вываливаться. Там у меня тарелка не такая глубокая. Вот. И заправлять я его буду вот таким 2% греческим йогуртом. Сюда тоже соль, перец по вкусу салат. Добавила пару ложек греческого йогурта и чуть-чуть красного перчика для остринки. Ну и соль посолила. Салат уже готов. Сейчас уберу его в холодильник. Он напитается греческим йогуртом, всеми специями, чтобы уже вкус равномерный у него был. Ну и у нас сейчас уже 12 часов. Нам осталось вот дождаться этой индюшкой. Здесь, кстати, я ставила еще на 20 минут. Вот сейчас уже осталась минутка. Может быть, индюшка, может, уже и готова. Немножко переверну, так, чтобы она выглядела поинтересней. Упс, уже мягкая, да. Все, уже, наверное, сейчас можно будет доставать. Так что все готово. Чувствую мягкое все. Садимся, потому что сейчас 12 уже. Я, в принципе-то, уже и вроде бы можно было бы что-то поесть. Потому что это у меня был первый прием пищи. Ланч готов, и мы готовы садиться поесть. Будем отмечать День Благодарения. Таким вот простым, незатейливым ланчем. Всем приятного аппетита. У нас пробный розжиг камина. Сейчас на улице 18 градусов, у нас без 20 часов 5. У меня тут всякая бумажка. Письма старые какие-то. Первый раз камин зажигаем с прошлого года. Нужно вот так вот палочки тут эти вот положить. Они такие самозажигающиеся. О, хорошо костерком запахло. Вроде бы тянет нормально. Мы почистили камин. Вызывали сервис. Бумага там постепенно это разгорится. Здесь будет полежка гореть. У меня тут есть еще кое-какие старые письма. Я заодно вот их и пожгу здесь. Это еще не все. Это там я отобрала кое-какие, которые старые счета. Там такие, которые мне не нужно уже сохранять. Там больше так они для информации. Все-таки каминчик это классно. Ой. Ну или каминчик, или вот мы хотим эту печку такую. Wood burning stove. В принципе, можно эту полежку положить, она будет саморазжигаться. Всяких хватает этих. Я, может, попробую какие-то под низ туда подкладывать, чтобы снизу бумага это тоже горела. Но будет поджигать тогда ту бумажку, которая под поленьями. Мамочка, почему так хорошо возле костерка сидеть обычно, а? Почему? Потому что энергию дает. Энергию дает. Да? Это было хорошо. Ну, так оно все разожглось. Все, теперь можно постепенно какие туда эти конвертики периодически подбрасывать. Ну вот, избавимся часть от мусора. Ух, аж горячо становится. У меня тут еще чуть-чуть есть писем. Сейчас чуть-чуть прогорит, не хочу, чтобы сильно много было. Ну, тут уже прям горячо так сидеть возле этого каминчика. Мне там еще, по-моему, надо 2 стопки разобрать. Это я вот какие-то одни старые разобрала, но это еще не все. Глянь на Бастер. 17 градусов на улице. Заходи. Бастер, у меня тут, видишь,
освободили тут место уже. Мы этот цветочек у нас здесь стоял на столике, мы его отдали. А здесь у нас будет елка стоять. Завтра уже будем елочку наряжать. Басяня. Кс-кс. Сейчас только эти письма заброшу и потом, когда прогорит, поставлю решетку. О, тут надо было подмести. Пепел. Все. Ляпота. Ну, вот сейчас будут часика 3 как минимум будет гореть. 3, а то и 4. Ну, а на этом все. Буду уже совсем прощаться. Увидимся завтра. Увидимся в новых видео. Пока-пока.